Задам такой неожиданный вопрос. Есть ли в бурятском языке падежи? Да, в грамматике они есть, но есть ли они в самом бурятском языке? Начнем с того, что в русском языке 6 падежей. Именительный, родительный, дательный, винительный, творительный и предложный. А в современной грамматике бурятского языка их 7. Именительный, родительный, дательно-местный, винительный, орудный – это аналог творительного падежа, совместный и исходный. Обратите внимание, почти все падежи совпадают. Не надо быть филологом, достаточно просто обладать критическим мышлением, чтобы, глядя на эту сравнительную таблицу, понять, что падежи бурятского языка – это калька с грамматики русского. Грубо говоря, попытка натянуть сову на глобус. Ведь у бурятского языка совершенно другой строй. В конце концов, это разные языковые семьи – монгольская и индоевропейская. Но, к сожалению, такова была политика в прежние времена. Нужно было найти аналоги падежей русского языка в бурятском. А насколько это соответствует собственной логике бурятского языка, это было неважно. Образно говоря, если бы бурятский язык был человеком, и ему сказали, что у него вообще есть падежи как таковые, он бы очень сильно удивился. И тут возникает два резонных вопроса. Если в бурятском языке нет падежей, то как слова бурятского языка связываются между собой в словосочетания и предложения? И второй. Что же представляет из себя то, что грамматика называет падежами бурятского языка? Друзья, ответ вы получите, посмотрев 8-й урок нашего онлайн-курса «Основы бурятского языка». Ссылка в описании.